спектакль вот-вот начнется. С этого момента погрузитесь в мир чувств и эмоций. Всем приятного вечера. Седьмой ряд, 10 секунд. Замечательный день. У нас премьера. У нас Лермонтов, у нас маскарад. Этот спектакль еще экспериментален тем, что это маскарад, как вы знаете, Арбенин без слов. Но я очень долго ждала эту премьеру. Живо и интересно совместить в себе классическую литературу и современное прочтение. В новом современном формате, мы такого никогда не видели. Я теперь буду чаще ходить в театр, это я обещаю самой себе. Потому что я в восторге, и она тоже, как я поняла. Да, я не ожидала, и она меня заставила, но я сидела весь спектакль с открытым ртом. Спасибо большое. Если Спасибо. Сергей Зубянский это увидит, просто низкий поклон. Получил колоссальное удовольствие. Вот эти переживания драматические настолько можно было пластикой передать. Да, очень большое спасибо. Еще планируем посетить еще раз. Я не раз была на спектакле с участием Максима Викторовича, я восхищаюсь им, безусловно. Я либретто прослушал, вернее, перед спектаклем, просмотрел спектакль, очень хороший спектакль. А Макс вообще красавец, я не ожидал, вообще огонь.